Так, вот такой я здесь сделал у костерка. Вот. Сегодня политический у костерка. Сейчас возникла тема в самом-то деле нацистских предков. Вот этих людей, которые там в Европе, в основном в Германии, конечно, как сказать-то, выбираются, появляются на ведущих ролях. Там последнее, допустим, назначение, как я понял, было 15 июня. Это шеф Ми-6. Ми-6 это что-то типа британского ЦРУ. Ну и они там, да, они там как бы тоже очень грязная организация, конечно. Тоже, как и ЦРУ, работающая в неправовом поле. Я, кстати, покажу вот эту луну. Вот такую красивую. Всем все видно и вообще классно. Классно костерок так. Это, может быть, отсюда поснимать у костерка-то. И с луной. Ну, в общем, да, вот последняя публикация такая, и вот что обсуждают. На М фамилия этой женщины. Ну и у нее оказались там дедушка, по-моему, оказался нацистом. В самом-то деле, очень странно. И Убербок был там дедушка нацист, потом у Мерца тоже там какой-то предок был нацист. То есть и вот в России, соответственно, возникает вот как бы возникает, скажем так, такая идея, начинает обсуждаться, муссироваться, что складывается такое ощущение, что ведущие посты какие-то в Европе стало, ну, уже так ясно и известно, что все эти выборы, скажем так, они как бы режиссируются в итоге. То есть там вваливаются деньги, либо там, либо сям, либо через какие-нибудь партийные списки, либо еще через что-то. В общем, это все, как сказать-то, так или иначе, ну, это вот такая специфика современной демократии. Там, не знаю, чем они это обосновывают, но, в общем, ну, скажем так, выборные технологии, избирательные технологии, они достаточно развиты. Особенно сейчас это стало понятно, потому что с развитием вот этого массового информационного поля под названием интернет, когда много чего стало, скажем так, то, что раньше нельзя было делать, сейчас это стало возможным благодаря интернету, массовой вот этой вот, скажем так, средствам массовой информации глобальным и так далее. Ну и я вот сейчас не буду эту теорию объяснять, но в общем я про это уже где-то объяснял, что в самом-то деле вон там утята плывут, я смотрю, обратно с вечернего проплыва там до центрального пляжа они доплыли, я видел их. Ну вот, не буду, в общем, это рассказывать, чтобы не расплываться. Факт в том, что, ну да, то есть вот такая гипотеза, конечно же, возникает. И примерно понятно, почему это все происходит, потому что, да, то есть я согласен с экспертами, что человек, у которого есть в базе какая-то там, скажем так, нацистские предки, он будет более лоялен русофобскому вот этому направлению, русофобскому режиму, ну как бы уже по определению, скажем так.
скажем так, нацистских кровей. Конечно, с одной стороны, если так вот рассматривать, понятно, что человек этот ну как сказать-то, он не отвечает за своих там дедушек. Вон сейчас утят покажу, вон они, утята. Выбежали утята и побежали в свою речку. Ой-ой-ой, какие эти умильные создания в самом-то деле. Побежали в свою речку в эту, там они живут. Вот так. Ну да, я все-таки продолжим, все еще горит. В общем, да, я согласен с этим. Я хочу еще указать на то, что, во-первых, да, то есть я вот тут тоже уже давно удивляюсь, как сильно Европа повернулась в сторону русофобии и милитаризации. То есть вот эта вся подготовка к войне с Россией, это прям какой-то вот реально бред. Реальный бред, потому что одно дело, допустим, это помощь Украине, другое дело это подготовка к войне с Россией. Причем с обвинением в том, что Россия будет нападать на Европу. Это же реально бред какой-то. Бред каких-то вот этих вот евронацистов. Или этого дипстейта, который евронацистов, скажем так, сейчас в Европе двигает. То есть, а что они творят в Сербии? То есть то, что сейчас вот это глубинное государство, это самые главные нацисты, которые, потому что они нацистами, скажем так, управляют. Они вот используют всякие технологии вот эти вот социальные в виде протестов и все что угодно используют. Вплоть до каких-то там убийств. Ну это так вот. То есть это настолько черная вот эта вот прослойка вот эта вот элитная, это элита, скажем так, которая, да, вот сейчас она использует, скажем, как это сказать-то, жители Европы за последние там, не знаю, 80-е, 90-е годы уверовали в то, что их, ну и не только Европа, естественно, ну в принципе Запада, они уверовали в то, что уже на ментальном уровне, что они, да, то есть их общество лучшее, оно там, с благосостоянием, с гуманными ценностями и так далее. И вот теперь это вот, теперь, скажем так, я считаю, что теперь это используется вот этими вот евронацистами и вот этими нацистским дипстейтом, потому что как бы проблема в том, что да, я вот изучал, почему, допустим, наши либерально настроенные люди не могут использовать критическое мышление и мыслить, скажем так, в рамках силы развития России, а мыслят в том, что Россия, наоборот, плохое деградирует и так далее. Ну, потому что вот как раз у них так заточена парадигма. Парадигма современных западных людей точно так же заточена на то, что Запад это что-то хорошее, что-то там гуманное и так далее, развитое. А в самом-то деле, вот, что мы сейчас видим, что творится и на Украине, и вот эта милитаризация идет на Западе, и русофобизация. То есть это все говорит о том, что все-таки западные элиты это совсем не, как сказать-то, не тот контингент, на который стоит молиться. То есть это тот контингент, который там с какими-то явными нацистскими корнями, ну, там, да, то есть то, что они творят постоянно, всякие конфликты и так далее. Да, кстати, я вот хотел сказать, там вышла небольшая заметка на РИА Новости, где объяснялось, что вышла там RAND, вот этот RAND, там Research and что-то там Development, по-моему.
Это корпорация такая исследовательская, которая работает с американским министерством обороны. Там поставляет им различные исследовательские доклады про войну. Ну и вот они там выпустили доклад, где, да, то есть там очень, очень коротко и очень общо в этой заметке про него было рассказано. Ну, понятно, это для такой публичной информирования. И там объяснялось, что своей цели Америка достигла. Не только вбит клин между Европой и Россией, а там типа нужно было вбить клин между Европой и Россией, потом Европой и с Китаем. Но насчет Европы и Китая там клин, наверное, еще не вбит, а вот с Россией точно вбит. Причем не только клин, а там полностью разрушены отношения и так далее. И поэтому, да, то есть там как бы это, соответственно, и было сказано, что, ну, здесь что, те вещи, которые гипотетичны, гипотетически можно догадаться, к которым можно было прийти, про которые давно некоторые эксперты говорили уже, не первый год, скажем так, они вот уже прямо, так сказать, произносятся. Вот. Ну и, соответственно, там было сказано, например, про то, что Соединенные Штаты отстали от России в одном компоненте. Это рэп. Что в России рэп намного лучше развит и так далее, что им нужно его, соответственно, развивать. Ну и там про беспилотники, что очень сильно изменился театр войны. Ну там в несколько предложений все это уместилось. Вот, я ссылку оставлю в самом-то деле на эту заметку. Ну вот. Вам тогда что, на этом буду заканчивать этот некоторый политобзор. И все, и как бы всем, соответственно, до свидания. Покажу Луну. Еще раз. Так это все выглядит.